Сегодня у нас 15 апреля. 15 апреля, короче. Да, ребята, я сама в шоке. Сейчас я пойду гулять. На улице, конечно, холодновато. Ну ладно, пошлите вместе со мной. У меня послезавтра экзамен. Переэкзамен по русскому языку. И кто не знает, я в 5 классе. Но не все так плохо, потому что экзамен. Там, если не считать апрель, через месяц. Лето. Ура! В общем, погода не айс, но да ладно, небо немного затянуто. И вот такой вот там ветерок. Вот можете заметить, там вот такой вот ветер вот такой вот. Очень довольно-таки сильный. Ну да ладно. Все равно мы с вами пойдем гулять. Я продолжу, как я буду уже на улице. В принципе, на улице вообще не холодно. Хотя, не холодно. Но ветер тут вообще не способствует этому холоду. У меня вот такая вот новенькая шапочка. Вот. Сейчас я буду ждать друга, потому что сейчас и будем ждать, пока он нам напишет с вами. Так, в общем, я сейчас погуляю с собакой, потом пойду домой. Буду ждать, пока он мне напишет. Вот. Да. Собака у меня сейчас ходит в туалет. И я наверняка пойду домой, потому что я не буду ждать его на улице, потому что я замерзну. Я одела уже свитер. Вот. Свитерочек вот. Такой цветочек я нашла. Вот он. Желтенький такой, красивенький. Холодно. Я вообще замерзла уже. Гуляю уже около полчаса. Вот тучи вообще такие. Тучки. В общем, да. Вот такие вот дележки. Я продолжу, как я уже погуляю, я буду дома. Так, ребят, в общем, я дома, мы погуляли, там резко ливанул дождь. Вот. Сейчас наверняка буду смотреть что-то и пить чаек теплый. Чего и вам желаю, у кого такая же погода. Ну, с вами была я, Поля Лайф. Подписывайтесь на мой канал. Пишите ваши позитивные комментарии, ставьте лайки. Пока-пока. А также не забывайте заходить на мою страничку ВК, Инстаграм и Фейсбук. Про Фейсбук и про Инстаграм я вам не говорила. Ну, ссылки я оставлю в описании. Пока-пока.